сломалась моя старая шарманка. Теперь я совсем одинок. Добрый день, папаша Карло. Здравствуйте, почтеннейший дуремар. Не слишком у вас доходное ремесло, почтеннейший. Что поделаешь? Лягушки, пиявки, лечебные пиявочки. Грозный карабас, полный портабас, куклы предо мною стелятся травою, будь ты хоть красотка, у меня есть плетка. Плетка всем хвостов, плетка всем хвостов, погрожу лишь плеткой, мой народец кроткой, песни распевает, денежки сбивает. Мой большой карман, мой большой карман. Дуремар. Я здесь? Ко мне. О, да. Шел. Пошел. Смею ли я вас обнять, достопочтимый Карабас-Барабас? Ну, скорей. Да. Сюда. О. Ну? Ой-ой-ой. Слушай. Ой-ой-ой. У меня к тебе тайное, чрезвычайное дело. Понятно. Ко мне. Фургон. Там все скажу. Живо! Ага. Ух ты. Ух ты. Ух ты. Мальвина. Пьеро, Артемон, приготовить все для представления. Вчера. Вчера? Я заехал в харчевню трех пискарей. Чтобы плотно поужинать. И вот, гляжу, перед огнем очага два путешественника из далекой страны разглядывают золотой ключик. Золотой ключик? Ключик, которым открывается потайная
дверца. Она ведет в подземелье. В подземелье? Тут же! В подземелье лежит сокровище. Но где эта дверца, никто не знает. Но дверцу можно отыскать по одной примете. Сеньор Карабас Барабас, куклы голодны, они просят накормить их. Шел прочь, собачий сын, я вас накормлю плеткой. Дверца забита старым холстом. А на холсте нарисован огонь. И на огне кипящий котелок. Ага. Дуремар, вы должны помочь мне отыскать потайную дверцу. Дверцу мы найдем, но чем ее отомкнуть? А это вы видели, почтеннейший, а? В подземелье я найду мешки с золотом. Но тогда вы будете богаче самого Карабарского короля. А как я заживу? Я пошлю к чертям мой кукольный театр. Всех кукол я брошу в печку и зажарю на них яичницу, а негодяя-пуделя Артемона продам живодеру. Мы пропали! Видал какое? Эй-эй! Потише! Пожалуйста! Кто это пропищал? Ой-ой, потише, пожалуйста! А? Должно быть кошка. Ой, больно же говорю. Неужели мне почудилось? Вот проклятое кислое вино. Так и шумит в голове. Ой. Ну чего вы щиплетесь? О, это пищит само полено. Ай! Ну чего уставился? Здорово, Джузеппе. Ты что это сидишь на полу? Видишь ли, я потерял маленький винтик. А ты как живешь, старина? Плохо. Сломалась моя шарманка. Добывал я себе кое-как на хлеб по дворам, музыкой и пением. А теперь не знаю, что и делать. Я подарю тебе чудное полено. О, вырежь из него куклу, научи ее разговаривать, петь и танцевать. Да и носи ее по дворам. А? Браво, браво! Прекрасно придумано! Ты зачем меня стукнул? Не я. Это само полено тебя стукнуло. А вот я возьму и тоже тебя стукну. Попробуй. Попробую. Попробуй. Попробую.
Само полено. Как это полено? Ну, давай помиримся, что ли. Давай помиримся. Ну, вот и хорошо. Далеко, далеко за морем стоит золотая стена. В стене той заветной я дверца, за дверцей большая страна. Пам-пам-пам-пам-пам. Ла-ла-ла-ли-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все дети там учатся в школах, и сыты всегда старики. И сыты всегда старики. Как же мне назвать мою куклу? Знал я одно семейство, их всех звали Буратино. Отец Буратино, мать Буратино. И сынишка тоже Буратино. Ох, и баловник был этот Буратино. Все они жили весело и беспечно. Назову-ка и я мою куклу Буратино. Это имя принесет мне счастье. Деревянные глазки, почему вы так странно смотрите на меня? Будет у меня сынишка, с хорошеньким маленьким ротиком. Мал, мал, очень мал. Хочу рот до ушей. Ладно, ладно, сделаю тебе рот до ушей. Ну вот теперь хорошо. А теперь вырежем маленький, хорошенький носик. Как ой, маленький? Это же ни на что не похоже. Не хочу маленькой, хочу большой нос, очень большой. Какой же это нос? Это шило какое-то, а не нос. Не трогайте мой чудный нос. Ну и оставайся с носом, как у журавля. Ноги сделай поскорей, ноги сделай поскорей. Послушай, ведь я еще не кончил тебя мастерить, а ты уже принялся баловаться. Что же дальше-то будет? Прости, папа Карло, я все знать хочу. Не торопись, Буратино. Вот отдам тебя в школу, там все узнаешь. Выучишься. Найдешь замечательную страну, где все дети счастливы, а старики сыты и довольны. Ну, становись, так, так, ну, ножками, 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 так, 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 иди, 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 так, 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 так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Иди, иди ко мне. Иди, иди. Ну?
беда какая. Дом-то у меня не сухой корочки. Не успел родиться и уже голодаю. Какое свинство! Папа Карл, не уходи! Ну куда ты? Пап, не уходи! Принесу тебе поесть. Смотри, без меня не балуйся. Не беспокойся, папа Карла. Я буду умненькой, благоразумненькой. Буду умненькой, благоразумненькой. Вот. У-у-у. Кто это? Ну-ну-ну, потише. Посмотрим. Ой, какой хорошенький птенчик. Желтенький. Ух ты, какой. Шустрый. Иди, иди. Иди. Ой, умирает от голода. Такой хорошенький, веселенький мальчик. Посмотрим, попробуем, что в нем. Ой. Нарисовано. Дверца. Там какая-то дверца. Здравствуйте. Вы кто такая? Я Шушера. Если ты кому-нибудь скажешь, что ты видел за этим холстом, за твою жалкую жизнь, я не дам и дохлой сухой мухи. А я видел дверцу, потайную дверцу. Можно вас схватить за хвост, а? Ну, негодный мальчик. Я тебя схвачу. Вот, вот тебе. Получила, вот тебе еще. Я здесь. Прочь, мерзкая Шушера. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну и влип же ты. Вот до чего доводит баловство. Так ведь я же есть хотел. Сейчас накормлю. Вот. Давай, давай, скажи. Нет, не все сразу. Вот теперь... Кушай. Спасибо, папа Карло. Я буду умненькой, благолу. Славно придумано, малыш. А вот тебе азбука с картинками. Учись на здоровье. Ой. Ну как? Интересно? Папа Карло, посмотри, как интересно. Какие картинки. Замечательно. Ой, папа Карло, а как же я пойду в школу? Ведь я же голенькой, деревянненькой. Ты прав, малыш. Погоди, платье. Я тебе сейчас смастерю. Папа Карло, а где твоя куртка? Куртку я продал. Да ничего, обойдусь и так. Только ты живи на здоровье. Вот выучусь, вырасту, куплю тебе 1000 новых курток. Буратино. Живые лягушки, живые черепахи, два солдатина, дети знаменитые, тёты Тортилы, пьявки, пьявки, пьявочки, лучшие игрушки, живые лучшие игрушки, корабли, пушки, шарики небесные, очень пестрые, пять соль заплати, куда хочешь пьявки, лучшие игрушки, шарики небесные, очень
очень прелестные. А вот петушки, петушки, из чистого сахара, всем по нраву, без всякой отравы. Пожалуйста, пожалуйста. А вам что? А? Подайте, несчастный, хромой лисе Алисе. Подайте слепому коту Базилио. Прочь, попрошайки, воришки. Разнообразные игрушки, корабли и пушки. Простите, я иду в школу. Замечательные игрушки. Шарики небесные, очень прелестные. 5 соль доплати, куда хочешь лети. Простите, я забыл свой кошелек дома. Игрушки, живые лягушки, живые черепахи. 2 соль дать силы, дети знаменитой тетки Тортилы. Пожалуйста, не соблазняйте меня. Я умненькой, благоразумненькой, я сейчас... иду в школу. Пишите, Витя! Знаменитый кукольный театр сеньора Карабаса-Барабаса дает только одно представление! А ну заходи, народ, 5 соль за мной! Только одно представление! 5 соль-то принес и здесь, до слез! Пишите видеть знаменитый кукольный театр господина Карабаса-Барабаса! Какой театр? Как интересно! Интересно, интересно, интересно. Школа же, никуда же, не уйдет же. Я только взгляну, послушаю и бегом в школу. Пять соль-то за вход. Послушайте, сеньор! А? Мне ужасно хочется посмотреть кукольный театр. Ну и смотри. Одолжите мне 5 сольды. Нашел дурака. Впрочем, у этого старевщика вы можете продать любую вещь. Получите 10 сольда. За 5 купите билет, а за остальные я продам вам замечательного живого черепашонка. Вот он. Здравствуйте, сеньор. Я хотел бы продать вам за 10 сольда мою чудную новую курточку. Ха-ха, нашел дурака. Ну, тогда мой хорошенький колпачок. Ступай. Послушайте, а в таком случае возьмите мою чудную новую азбуку. Азбуку. Ну? 5 сольдов. Только 5? 5. Пиявки, свежие пиявочки, пиявки. Пить. Послушайте, зачем вы мучаете такого чудненького черепашонка? А что? Отпустите его. Платите 5 сольдов и делайте с ним что хотите. 5 сольдов? Нате. Вот это другое дело. Теперь черепашонок ваш. Черепашоночек какой-то хорошенький, тяжеленький. Сольдик.
полсольда и 5 сольда. Пить, пить, у гадкой дури марешка. Иди, телепошоночек, пей. Пей, пей. Здравствуйте. Дайте мне билет в самом первом ряду. Платите 5 сольда, мальчик. Так я же заплатил их за черепашонку. Ну и убирайся к своему черепашонку. Ой-ой-ой. Да. Вот тебе и театр. Репетиция! Польку птичку! Птичка польку так завала, на лужайке ранний час. Хвост налево, нос направо, это полька Карабас. Птичка польку так завала, на лужайке ранний час. Хвост налево, нос направо, это полька Карабас. Жука на барабане дует жаба контрабас. Птичка польку танцевала, потому что не села. Наша жизнь в ваших мужественных лапах. Уничтожьте ключик. Полечка была. А ну вставай, бездельник. Ну! И тут, вот тебе, вот тебе, вот тебе. Внимание! Прошу внимания! Почтеннейшая публика, у меня внезапно заболел мой лучший музыкант. Не найдется ли среди вас превосходный артист, играющий на флейте? Я чудно играю на флейте. Ты играешь на флейте? Да-да-да. А что, играй. Отлично! Я замечательно играю. Послушаем. Я великолепный флейтист. Если не врешь, получишь 50 сольда. Ты куда? Назад! Репетиция продолжается. Ну? И раз. Куда ж тут дуют? А, прочистим. Ты еще чертей! Я сейчас лопну от ярости! Что с вами, почтенный Карабас-Барабас? Поставь мне немедленно по 6 пиявок за каждое ухо, и я тут же лопну от злости. Ай-яй-яй, пиявки я все продал. Сейчас. Сейчас. Куда же вы, почтеннейший? За пиявками. Эй, вы, тряпичное племя, разожгите огонь в очаге. Приготовьте мне припарки. Но, сеньор, у нас нет больше дров. Вот, отличное сухое полено. Полезай теперь в огонь
негодный обманщик. Полезай в очаг. Сеньор, я не могу этого сделать. Почему? Я уже пробовал однажды сунуть нос в очаг и только проткнул дырку. Что за вздор? Как ты мог носом проткнуть в очаге дырку? Потому что очаг и котелок над очагом были нарисованы на куске старого холста. Где ты видел очаг, нарисованный на куске старого холста? В каморке моего папы Карла. Так значит, в каморке старого Карла находится потайная... Хорошо. Я тебе дарю жизнь, Буратино. Мало того, вот тебе 5 золотых. Отнеси их папе Карло и скажи, чтобы он пуще глаза берег очаг, нарисованный на куске старого холста. Он получил денежки, а мы их заберем. Буратино разболтал, ловко-ловко я узнал. Карабас, барабас. Сначала мы сходим туда и посмотрим, влезает ли ключик в дверцу. Ключик! Да ведь это ключик! Ключик! Сейчас я его достану! Скорее! Ага! Это Буратино украл мой ключик! Вот теперь я с ним разделаюсь! Это я украл ваш ключик и бросил его в ведро. Где ведро? Не знаю. Где ведро? Не знаю. Где ведро? Где ключик? Говори, старая тухлая пиявка. И несчастье. Ключик на дне пруда у старой черепахи Тортилы. Той самой Тортилы, у которой я похитил и продал 24 ее дочки и 24 ее сына. Тише! Тише вы! Сейчас начнем! Стену! Живо! Живо! Стену! Негодяй! Здравствуйте! Меня зовут Пьеро. Сейчас мы вам покажем комедию 30 подзатыльников. Это очень смешно. Я Орликин. Здравствуйте. Альвина! Артемон! На сцену! Альвина! Артемон! На сцену! Артемон! Я. Нам нужно бежать! Сегодня! Сейчас же! Куда? В лес! К моему другу, пестренькому Удоду. Ров, готов. Thank you.
Не в силах выносить ваши грубости. Гадкий карабасишка-барабасишка. Мальвина. Полицейские! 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 Только что из театральной уборной сбежала моя лучшая кукла Мальвина и ученый пудель Артемон. Верните мне проклятую девчонку и пуделя живыми или мертвыми. Ну как? Идет, идет, голубчик. Не забудь поздороваться. Ладно. Ничего не страшно мне на дороге при луне, потому что на лугу от любого убегу. Здравствуй. Здравствуйте. Здравствуй, добренький Буратино. А куда ты так торопишься? А? Иду домой, к папе Карло. Ох уж не знаю, застанешь ли ты в живых бедного папу Карло. А что? Он совсем плох от голода и холода. А это видела? Деньги? Богатенький Буратино, а что ты будешь делать со своими денежками? Куплю куртку для папы Карла. Купишь. Богатенький Буратино, а хотел бы ты купить 10 курток для папы Карла? Конечно, хочу. А как это сделать? Я тебе объясню. Она объяснит. За городом есть волшебное поле. Называется оно Поле чудес. Поле чудес. Если на нем вырыть ямку, положить в нее 5 золотых и сказать... Рекс, фекс, фекс. И на следующее утро вырастет дерево. И на нем чудесные куртки. Суконные, бархатные, с золотыми пуговицами. Скажите, пожалуйста, а как найти это поле чудес? Пойдешь направо, потом свернешь налево. Потом пойдешь прямо, опять свернешь, вот тебе и поле чудес. Поле чудес. Спасибо, Алиса. Спасибо, Базилио. Не стоит. Доставай мешки. Сейчас. Одевай. Ну, пошли. Пошли. Сыночек мой. Мамочка, со мной случилось необычайное происшествие. Меня спас мальчик от гадкого дуримара. Сыночек мой. И ничего не страшно мне на дороге при луне, потому что на лугу от любого убегу. Это очень хорошо. Не трогайте меня. Кошелек. Пустите! Давай деньги! Ай, да! Давай деньги! Да! Да! Лапу мне прокусил, мерзавец! Глаза мне засыпал песком! Щенок! Держи его! Держи его! Держи его! Держи его! Держи его! Держи его! Что? Взяли?
Улетел! Улетел! Пропали наши денежки! Пропали денежки! Пропали! Упустил мальчишку! Сама проворонила мерзавку! Бродяга! Доброе утро, милый Удод! Здравствуйте, Мальвина! Взяли! Фу! Простите. Без зеркала я погибла. Без зеркала? Пустяки. Лягушки, принесите зеркального карпа. Чаю или какао? Все равно, только послаще. Пожалуйста, кушайте, Буратино. Не торопитесь, Буратино. Кушайте спокойно. Ой. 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 Скажите, мальчик, кто вас воспитывает? Когда папа Карло, а когда... Никто. Теперь я займусь вашим воспитанием. Да. Буратино, положите руки перед собой. Не горбитесь. Сейчас мы займемся арифметикой. Предположим, что у вас в кармане два яблока. Одно вы дали Пьеро. А я ему не дам. Не дам. Ой, предположим. Все равно не дам. Буратино, вы гадкий шалун. Вы должны быть наказаны. Артемон, отведите его. Заприте его в темный чулан. По-моему, собачий он не виноват. Поймите, Артемон, если заниматься воспитанием, то нужно это делать со всей строгостью. Ох, как это тяжело. Сидите тихо, а то укушу. Вот глупая девчонка. У самой фарфоровая голова, а туда же воспитывать.
не лезь в варенье руками. Ха, а чем же я полезу? Ногами, да? Бедненький, несчастненький Буратино. Это мы, твои друзья, Алиса и Базилио. Да, верные друзья. А что, деньги у тебя не отняли, богатенький Буратино, а? Говори, где деньги? Отнимешь у меня деньги. Вот они, за щекой. Буратино, ты забыл про поле чудес? Торопись, а то папа Карло останется без куртки. Без куртки. А как же мне отсюда выбраться? Полезай в крысиную нору. Мы тебя будем ждать на поле чудес. Будем ждать. Сейчас. Иду. Раз. И в пруд. Идиот. Миленький, хорошенький Буратино. Хорошенький. Рой ямку, клади денежку вот сюда. Клади деньги. Деньги клади. Ну? А вы все-таки уйдите подальше. А мы и смотреть не хотим, где ты зароешь свои денежки. Очень хорошо. А мы и смотреть не хотим, где ты зароешь свои денежки. Не подглядывать. Брекс, Фекс, Фекс, простите, чудные куртки для папы Карла. Пора. Чудные куртки для папы Карла. Пустите, пустите куртки меня! Куртки не хотел. Сейчас положу. Не трогайте, не трогайте мои денежки. Ну, пустите, пустите воду. Пустите, ой. Пустите меня, отпустите, я вам говорю. Раз, два, три. Доверчивый мальчишка. Сидеть бы тебе дома, да прилежно учиться. Так я же хотел купить побольше курток для папы Карла. Деньги твои украли кот и лиса. Ой-ой, а что же мне теперь делать? Мамочка! Это тот самый человечек, который спас меня от Дурымара. Помоги ему. Ну ладно уж, попробую. Браво, тетка Тортила, браво!
это? Золотой ключик. Этим ключиком ты откроешь потайную дверь, и там ты найдешь свое счастье. Скорее! Сюда! Где? Здесь, где ключик? На дне, у большого камня. Ага. Спасибо, Тортила. Смотри, Буратино, не потеряй ключик. Спасибо, лягушки. Смелее, на дно! На дно? Считайте, почтеннейший, что ключик у вас уже в кармане. А, ключик от нас не уйдет. Не уйдет! Не уйдет! Ныряйте, смелее, смелее! Вот. Буратино. Что ты наделала, старый плавучий чемодан? Воды. Сейчас, почтеннейший. Дуремар, скорей в погоню. Мы возьмем полицейских, мы догоним Буратино. Мы догоним Буратино. Дуремар! Иду! Иди, иди! Вот она! О, Мальвина! Жизнь моя!
с тобою я. Пьеро! Буратино! Здравствуйте! Вот вам мальчишка, можете его воспитывать. Вот мы опять все вместе будем плясать, петь песни. Здесь на лесной полянке весело будет нам. Буратино, что вы там делаете? Ой-ой-ой-ой. Мальчики, вам придется сейчас же вымыть руки и почистить зубы. Эта девчонка хоть кого сведет со свету своим воспитанием. Что ты, что ты, что ты? Буратино! Беда! Сюда идет Карабас. Спасайся! Я побледнела. Ой, Мальвина умерла. Солнце погаснет. Никакой паники. Артемон, собирай вещи. Бежим! Скорее, скорее. Сюда! Куда же они могли скрыться? Ищи, ищи! Ищу, ищу! Тише вы! А! Господин Карабас, смотрите! Колпачок Артемона! Ага, попались, голубчики! Все кончено, мы погибли! Ой. Нет, Мальвина, нет! Первому, кто приблизится, я размажу голову! Пьеро! Пьеро, брось хвастаться перед девчонкой. Нужно готовиться к нападению Карабаса. Мальвина. Буратино, вы герой. Ну ладно. О, девчонку надо накормить. Мальчики, хоть мы и ждем нападения Карабаса, все равно вам придется вымыть руки. Вот железный характер. Буратино, после завтрака мы займемся арифметикой. А письменных-то принадлежностей мы не взяли. Турмор! Иду! Корнее! Корнее! Миллион чертей! Они не могли далеко убежать. Сейчас, постельнейший, мы их поймаем. Помоги! Поиски негодяев могут затянуться. Нам необходимо подкрепиться. Я голоден, как кашалот. Ой, ой. Да-да. Поспешим в харчевню трех пискарей. А? За мной. Вперед. Скорей. Подкрепиться? Неплохо. Буратино, Карабас ушел, ушел. Стойте. Я что-то придумал. Идите сюда. Мы тоже пойдем в харчевню трех пискарей. Мальчик. Вы с ума сошли? Но я же должен же узнать тайну золотого ключика. Да ведь это ужасно опасно. Эх, девочка, вы еще не знаете Буратино. Пойдем. Молчи. Молчу. Сандро! Сандро! Осторожней, Буратино! Осторожней! Пожалуйте, сеньор! Сандро! Я голоден, как кашалот. Милости просим. Пожалуйте, сеньоры. Здравствуйте. Говорят, что вы самый храбрый петух. А как, конечно. Не можете ли вы меня проводить на кухню? Садитесь. Спасибо. Сандро! Иду. Подать сюда румяного поросеночка и доброго вина. Две больших кружки.
Пожалуйста, сеньор. У меня внутренности лопаются от злости. Золотой ключик будет у меня в кармане. Негодяи от нас никуда не уйдут. Не уйдут, не уйдут. Сеньор? А ну, хозяин, налей-ка мне вина. Вон из того кувшина, что стоит у бочки. Кувшин у бочки пуст, сеньор. Врешь. Покажи. Сейчас, сеньор. Покажи. Покажи. Вот, пожалуйста. Там что-то беленькое чернеется. Там что-то черненькое белеется. Сеньоры, чири мне на язык прострел поясницу. Кувшин пуст. Тогда ставь его на стол. Вот. Мы будем бросать туда кости. Положу Буратино на ладонь, другой ладонью прихлопну. Мокрое место останется. Птичка Польку танцевала на лужочке враниче. Нос налево! Нос направо! Хорошо, что этот паршивец не знает, что потайная дверца находится в каморке его папа Карло! Карло! За нарисованным... Очиху! Кто это? Где? Ищи, ищи! Это, наверное, Буратино. Ой! А, попался? Буратино! Сандро! Я здесь! Держу его! Держу его! Здравствуй, проказник папочка. Мой. Здравствуй. Какой у тебя хороший папа. Папочка, посмотри, теперь у тебя вот сколько детей. Я Мальвина, не девочка, а золото. Пьеро, сочинитель глупых стихов, но свой парень. И пёсик, благородный и мужественный Артемон. Артемон. Что это такое? Чей, Бурвар, за мной! Иду! Не бойтесь, дети, сюда никто не войдет. Я запру дверь. Папа Карло, сдери со стены холст. Зачем же, сынок, ты хочешь сдирать со стены такую прекрасную картину? Папа Карло, за холстом дверца. Открой ее. Вот ключ. Открывайте!
Наверное, в ней замечательные картинки. Откройте, Буратино! Буратино, откройте! Откройте! Книгу. Буратино, смотрите! Книга растет! Растет! Ой, какая чудесная замечательная книга! Замечательная книга! Папа Карло, эта книга принесет нам счастье! Папа Карло, надо спешить на площадь и спасти остальных кукол, а не то гадкая карабасишка их всех перебьет от злости! Правильно, Буратино! Уводи! Скорей! Смотрите! Граждане, сейчас мы вам покажем волшебную книгу с волшебными картинками. Режь бороду! Режь! Борода! Борода! Дурман! За мной скорее! Держите их! Помеши их! Полицейские! Полицейские! Именем Тарабарского короля арестуйте их! Помоги нам! Волшебная книга! Помоги! Помоги! Корабль летит! Волшебный корабль! Кто звал на помощь? Это я звал, Буратино. На борту! Есть, на борту! Принимай! Есть, принимай! На корабль, на корабль! А ну, ребята, живо! На корабль! Тимон,
Пойдем и мы на корабль. Полицейские! Полицейские! Помочь! Помочь! За это вы мне заплатите 10 тысяч червонцев! Не будь я Карабас-Барабас! Вот тебе 10 тысяч червонцев. Получай!